Но мы немножечко еще остановимся на культуре производства. Что это такое, с чем его едят? Это появилось не сегодня, это появилось некоторое время назад. Э, обычно под куль... э, что такое культура производства приводит такой пример. Например, э, гайки можно крутить э, на улице плоскогубцами. Но можно крутить и гаечным ключом в гараже. Это уже другая культура производства. В то же время можно вот в гараже гаечным ключом крутить, но можно и в э, цехе на, на конвейере пневмогайковертом. Вот, вот разница между этими тремя позициями и есть э, понятие культура производства. Видимо, как-то можно это все соотнести с тем, что Существует научная деятельность, вот в нашей научной деятельности, в синтетической деятельности, можно по-разному э, строить работу. Те, кто из вас работал э, или имел возможность видеть, как это делается в ведущих лабораториях мира, вы, вы видели разницу между тем, что у нас, и, и тем, что у них. Разница, товарищи, есть. И вы это знаете. вот э, Тут тоже нужно нам, наверное, думать о поднятии культуры производства. На, каждом, на, на своем э, рабочем месте. Это не нужно, чтобы кто-то там по голове сверху начальство нас било. А там и каждый, каждый из нас должен немножечко заботиться о себе и уважать себя. Себя уважать. Вот. Уважение себя это и есть культура производства. Ну а далее мы остановимся на таком факторе, который... Э, привел к большой аварии, это э, природные, природные факторы могут вызывать. Природные факторы, есть такое понятие, вот, э, когда воздушные массы проходят там, над континентом, встречают всяческие э, неровности поверхности, там горы, какие-то горные цепи и так далее. А по сути, воздух, ветер, волна, поток воздуха это волна. И когда она попадает в какое-то узкое место, возникает то, что мы знаем, знаем как интерференция дифракции. Наверное, я так думаю. Во всяком случае, точно так, как мы в, диферен, в диферен, там, дифракционной вот этой интерференционной, к этой щели, видим полоски черные, точно так же возникают порывы ветра. Мы это знаем, мы, мы это чувствуем, порывы ветра. И вот если эти порывы ветра э, совпадают с собственной э, частотой провеса э, электролинии, то возникает раскачивание раскачивают и э, в какой-то момент они оказываются в опасной близости э, к друг другу и э, токи утечки они всегда есть токи утечки токи утечки превышают уставку на э, защите и срабатывает защита отключается эта линия полоса где это э, возможно она известна в книгах, это все описано, правила устройства электроустановок, возьмите старые. Эта полоса приблизительно от Одессы до Перми, вот так, по диагонали. Ну и шириной там, километров 500, где-то она. И вот в эту полосу по, попадает и Казань. И вот мне рассказывали, что в Казани вот из-за такого явления а, казанский нефтеорсинтез это мощное очень я буду дальше рассказывать там я, я был там знаю э, мощное очень производство его обслуживают 6 э, подстанций это по, по сути большой как большой город 6 подстанций и вот одна из этих подстанций это было где-то в начале это нет, нет уже в середине потому что мы были в начале там в середине января это было одна из подстанций вот таким вот образом отключилась Соответственно, нагрузка на, на другие подстанции увеличилась, и они начали отключаться по очереди. Отключились все. Все подстанции отключились. Остановились производства, важное производство, которое вывести на нормальный режим, на, на рабочий режим это очень долго, очень и очень опасно, кстати. Там при выводе на рабочий режим они проходят всегда через под, так называемую полосу нестабильности. Вот. Чревато взрывами, чревато всякими другими неприятностями. Ну и собственно, потери продукции, вы же понимаете. Вот это природный фактор действует. Другой вариант природного фактора, это в Италии сильный ветер в горах повалил деревья. Деревья попали на линию электропередач. Отключилась Отключилась линия передач полностью. Там пол-Италии осталось без энергии. Ну, там спустя время какое-то как-то восстановили, но факт остался фактом. Э -э два раза, ну, вторую, вторую аварию я не знаю, а первая авария, это было в 62-м 62 году, она произошла в Нью-Йорке, штате Нью-Йорк, там э, оператор, ошибка, просто ошибка человека. Оператор случайно э, отключил при, при переключении с одной энергосистемы на другую, случайно вот, не так отключил, как надо. И 10 минут была э, остановка электроподачи. При этом пострадал штат Нью-Йорк весь. Южная часть Канады пострадала, ну и соседние штаты тоже. Особенно это сильно ударило по городу Нью-Йорку. Там очень, это был конец ноября, уже было холодно, очень много людей, тысячи людей замерзли просто в своих квартирах, потому что не было отопления. Десятки тысяч людей застряли в лифтах. Можете вот, себе представить, 12-16 часов просидеть в лифте в закрытом. 12-16 часов. Сотни тысяч людей застряли в поездах метрополитена. Там же в нескольких городах метро. Не только в Нью-Йорке, но и в других тоже. Застряли и в... вот. застряли в поезде в метро. Я свой опыт вспоминаю. В Москве застояли там, буквально минуты три в, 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 в туннеле. Тогда да, еще в советские времена было. И уже, ну, во-первых, душно, дышать нечем, во-вторых, в туннеле с вы знаете, крысами, крысами с очень неприятно, очень неприятно. Я, поэтому вот к чему приводят просто человеческие ошибки. Человеческий фактор. Человек самое, пожалуй, слабое звено сейчас, старается его заменить машинами. Когда получается, когда и нет. Очень часто несчастные случаи происходят вследствие банального неприменения средств индивидуальной защиты. Ну вот, например, есть такое, тут здесь в институте... Закрыта тоже была установка термообезреживания промстоков. На предприятии, где я работал, тоже была такая установка. Там суть в том, что шахтная, шахтного типа печь внизу стоят тангенциально, то есть вот так навстречу друг другу расположенные горелки. Они создают поток горячих газов и сверху капается суспензия или эмульсия э, вредных вот этих э, стоков. Ну и они, они тут же сгорают. Тепло потом утилизируется на экономайзере. И вот в а, какой-то момент произошел прекращение подачи. она оператор захотела посмотреть, что ж там такое. И там есть так называемая гляделка. Откидываешь ее и видно, есть подача или нет подачи. Вот в тот момент, когда она именно вот это открыла, подача восстановилась, и сильная произошла вспышка. Вспышка ей обожгло лицо, ей обожгло руки вот, до локтя. Причина. Если бы она открывает, вообще, зачем она туда глядела, э, открывала, гляделку, это второй вопрос. Но первый вопрос, если бы она откинула эту гляделку, имела щиток, ей бы ничего не было. Если бы она спецодежду застегнула, как положено, и в перчатках была, то же самое, ей бы ничего не было. Вот причина банальное неприменение средств защиты. Ну а э, причиной того, что там застряло, прекратилась подача, ну, причина банальная. Люди в подразделениях просто не понимают, им говорят, вот мы стоки эти отправим на сжигание. Они думают, что какое-то там открытое сосуд, открытое место, и там они вот горят. Такого нет. Они туда бросают и перчатки бросают, там или что угодно туда бросают. по вот так и получилось, что что-то... Бросили такое, которое застря... забило эту линию подачи. Очень часто, к сожалению, химия ⁇ это такое, такая отрасль, где большая нагрузка, постоянная нагрузка на интеллект. Постоянно нужно находиться в готовности принимать самые неожиданные, самые тяжелые решения. Это правда. Ну вот, часто происходит сдвиг, ну, не сдвиг, но, собственно говоря, нарушение работы аппарата психики. Вот, например, была одна аппаратчица, которая ошиблась, ошиблась, видимо, в дозировке, а получали они эпоксидную смолу, анилиновую. Там получается, что исходная является отвердителем тоже. И она нарушила нарушила видимо соотношение и потом при, при, при окончании при отгонке растворителя начала срабатывать как э, отвердитель и тут же тут же пошла очень сильная экзотермическая реакция разложение в принципе на аппаратах всегда вот в производстве всегда ставится в виде противоаварийной защиты защитная мембрана она из алюминия, там определенного диаметра, на определенное давление рассчитана, определенная толщина делается. Но эта мембрана срабатывает тогда, когда э, мы имеем дело с э, жидким ли газы когда а когда система такая мочмала э, пенящаяся твердая пол полутвердая полужидкая полу она забивается и давление нашло слабое место слабым местом оказался фонарь так называемый это на металлической линии всегда ставится из стекла вот такое сооружение что и там светильник что можно было видеть течет или не течет по этой трубе. Вот оно это стекло выбило и как раз по светильнику светильник под напряжением вам погорело Раскаленная и произошел взрыв порог. А потом уже э, хлопок, вернее, порог, а потом уже взрыв самого аппарата. Шестикубовый аппарат взорвался. На счастье там никого не было. Та же самая потом аппаратчица уже перешла в другой цех, где смешение на вальцах, холодный волок, горячий волок. В принципе, есть там защита, есть э, блокировки, две блокировки, по крайней мере, но она почему-то не, не, одной блокировкой, которой можно просто головой остановить эти вальцы и развести, не другой, которая можно коленями, то же самое вальцы останавливается и разводится, она не воспользовалась почему-то. И пальцами попала между волков. два пальца их оторвала. Потом выяснилось, что она просто, просто больна, уже после этого. Но, видимо, тогда уже начинались какие-то. Поэтому я уже говорил, пожалуйста, наблюдайте за своими сотрудниками, наблюдайте друг за другом. Все мы можем быть подвергнуты воздействию, внешнему воздействию. Время сейчас смутное, время, можно сказать, и военное. В принципе, воздействие может быть и по этой линии тоже всякое. Очень тяжелая авария случилась в э, мою бытность я в следующем ролике расскажу пока прекратим